Добрый день, меня зовут Смирнов Илья. Храп, он всем надоел. Какие есть способы, чтобы с ним побороться, так, чтобы не надо было сильно заморачиваться? Капа от храпа. Это миниатюрное решение, которое помогает предупредить храп. Недавно я увидел передачу, в которой рассказывали про капы мои коллеги, хвалили их, где-то рассказывали про минусы, где-то про плюсы, и мне пришли вопросы, что это такое от моих пациентов, почему я не могу это использовать, можно ли мне, какие плюсы, какие минусы, чуть подробнее. Окей, мне понравилась и симпатична эта идея, когда происходит такая популяризация медицинских средств, а капа – это медицинское устройство. Здесь мы видим капу полуиндивидуальную, то есть какая-то часть капы твердая, и ее не изменить. Но если мы положим эту капу в воду горячую, зеленые части станут мягкими, можно ее прикусить, и, соответственно, она будет ваши зубы обволакивать и удерживать нижнюю челюсть. Каким образом? Мы вставляем капу на верхнюю челюсть, и этим упором не даем нижней западать. Собственно говоря, что такое храп? Это звуковой эффект, который возникает вследствие того, что дыхательный просвет потихоньку сужается. Когда мы засыпаем, мышцы глотки расслабляются, сужается дыхательный просвет, мы вдыхаем воздух, ему некуда деваться, и он начинает колебать, вибрировать окружающей ткани. Вот этот эффект как раз и называется храпом. Капа не дает нижней челюсти западать и, соответственно, поддерживает дыхательный просвет. Вы не храпите, но у капа есть, безусловно, ограничения, так как и у любого средства. Если у вас небольшая челюсть, то капа очень хорошо, скорее всего, вам подойдет. Но если челюсть достаточно массивная, как моя, здесь могут быть ограничения. Если у вас достаточно большой язык и корень языка, который ночью западает на заднюю стенку глотки, перекрывая дыхательный просвет, капа вам подойдет. Но если у вас есть проблемы, например, с зубами, мосты, воспаление, капа имеет ограничения. Капы могут быть как полуиндивидуальные, как это, так и индивидуальные, которые изготавливаются стоматологом по индивидуальным слепкам. Это более объемное, более сложное устройство, как брекет-система, да простят меня стоматологи за такое сравнение, потому что это не совсем так. Я все-таки рассказываю людям не профессионалам, не специалистам в этой области, а так, чтобы было понятно доступным языком. Итак, индивидуальные капы, во-первых, они стоят значительно дороже, и все-таки пробовать начинать надо. Первая ступенька должна быть вот с такой вот капой, чтобы понять вообще, что это такое. Есть некоторые моменты, которые ограничивают, так сказать, использование, потому что, например, когда мы одеваем капу, нечто находится во рту в течение ночи, да, мы должны спать с этой капой. Это непривычно, но человек ко всему привыкает в течение какого-то времени, все становится на круги своя, и самое главное, как один мой пациент сказал, это волшебная штучка, как называет его супруга, не дает ему храпеть. А если не дает храпеть, то его супруга спит, не просыпаясь. А так как я сомнолог и в любом случае обеспокоен сном моих пациентов, это моя, можно сказать, профессиональная деформация, мне всем кажется, что всем нужно улучшить сон, то если у вашей супруги улучшается сон, она высыпается, у нее лучшее настроение, посмотрите, сколько плюсов. И все это от одного миниатюрного медицинского решения. Меня зовут Смирнов Илья, приходите ко мне за хорошим сном.